Мне Саул молоденький преклонил голову к доброму седлу. Не буди казака ваше благородие, он вас не видит, дома ударю. Он вас не видит, дон, да лампасы недовы, да братью балами оседлавших тыл. Да сестрицу свою лехую жевредную, о которой мальцом удирал в кусты. Она к мне на личники гуляй домой, стани живите черны глаза. В окошке дом гуляй домой, казачий дом. Не буди атаман Есаула верного, он от смерти тебя спас их в бою. Да еще сотню раз сбережет, наверное, не буди атаман ты судьбу свою. А на окне на речнике гуляй домой, стани живи и черны глаза. В окошке дом гуляй домой, казачий дом. Полыхнули кусты иван чаем розовым, да со скошенных трав тянется туман. Задремал под ольхом и Саул на роздыхе, не буди своего друга атаман. Задремал под ольхом и Саул на роздыхе, не буди своего друга атаман. На огне на личнике гуляй допой, стани шевели черные глаза. В окошке дом гуляй допой, казачий дом. Черные глаза, в окошке дом гуляй допой, казачий дом. Спасибо. Спасибо, Регина.